стало известно имя новорожденного сына Нюши. Звезда с мужем уже воспитывают дочь Серафиму Симбу. Певица Нюша в декабре стала мамой во второй раз. Она родила сына в одной из клиник Дубая. Артистка и ее супруг-бизнесмен Игорь Сивов уже воспитывают третью летнюю дочь Серафиму Симбу. Имя девочки-супруги долгое время держали в секрете, и в этот раз знаменитости решили сразу не рассказывать о том, как назвали малыша. Портал Супер Ру узнал, что мальчика зовут Сафрон, однако не исключен и тот вариант, что у имени есть вторая часть. Как отметил Игорь, они с женой выбрали имя для ребенка при загадочных обстоятельствах. У него прекрасное имя, которое он выбрал, похоже, сам. История с именем очень мистическая. «Я думаю, мы как-нибудь расскажем», — заявил бизнесмен.